Добрый день, меня зовут Львов Антон. Я занимаюсь каминами барбекю в Санкт-Петербурге и Ленинградской области. Мы находимся в частном доме в городе Выборг, где мы завершили этап монтажа технической части с каминной топкой компании Staff 900, по-моему, NF. С туннельным, соответственно, исполнением топки и гильотинным открыванием двери наверх с одной и с другой стороны. Окно этой топки достаточно большое. На моей практике это, наверное, одна из самых больших топок, которые я монтировал по окну. Значит, здесь у нас двойной слой силиката кальция, по которому сделан металлический каркас и зашито все гипсокартоном для последующей облицовки. Соответственно, здесь у нас стоит столб керамического дымохода марки Шибель. Его устанавливала другая организация больше года назад. И наша задача была выставить кассету, подключить ее к этому дымоходу, нарастить наверху полметра дымохода, так как компания, устанавливавшая этот дымоход, сделала вот столечко от крыши. Соответственно, этот дымоход постоянно в снегу, во влаге, его необходимо поднимать минимум на метр. Этап монтажа завершен. Через короб также выключены электророзетки, включение света. Они выполнены в защищенном варианте. И провода из пола проходят по краю за силикатным защитным коробом. Соответственно, с этими проводами ничего не случится. Впоследствии здесь будет облицовка натуральной скалой и каменным шпоном посередине здесь до топки. Металлические, естественно, обрамления, которые декоративно скроют, и металлические вент-решетки. На этом, пожалуй, все. Спасибо. Красную кнопочку нажать, чтобы